Суть проста. Во всех мифологиях, всех религиях, сколько найти, и в основе любой истории есть один и тот же мотив. Кто-то слышит далекий голос. Он выходит из дома один. Он идет по дороге из города в темный лес, где полно паутин. На пути он встречает монстров. Бьется с ними он также один. Он пока не герой, он боится всего, но он все продолжает идти. И в конце он приходит к логову. Будет сложно, но он победит. И дракона убив, он вернется домой, но уже не тем, кто уходил.